Против этого духа, который одурманивает людей, ты пришел внутри помолиться о, о том, чтобы, ну, также, знаете, был сокрушен всякий имперский дух, вот как-то такое слово, имперский дух. И как бы, э, а потом ты начал молиться про, ну, о, о, о этом пророчестве. Я тоже про него там не один раз его читал. Так размышлял над ним. Тоже, ну, как бы, не, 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 не из-за того, что там страшно, там, война, там, и все остальное, а из-за того, что ну как бы, что-то не вкладывается оно в сердце. И, ну, даже, ну, как бы, типа логика объясняет, что может быть такое произойти. Но мы же не по логике живем. И сейчас слово подтверждение к тому, что пришло ну, во время этого. Написано, и вот это, ну, то, что ты говорил, я, я читал. И тут такое, это Даниила, 2 глава, 34 стих. И тут написано. три 34 стих. Ты видел его? Такое начало слова. Ты видел его, Доколе камень не оторвался от горы без содействия рук и ударил истукана железные глиняные ноги его и разбил его. Маркетинг. а кого видел? Как бы вот этого истукана, он представитель, как дух имперский, знаете, вот, вот такой империя целая, вавилонская тогда. Тогда все вместе, тогда все вместе раздробилось, железо, глина, медь, серебро и золото сделались как прах на летних гумнах, и ветер унес их. Грубо говоря, все, вот, вот все то, что сейчас напыщено, насило, СМИ, деньги, власть, все вот это вот, все-все, золото, серебро, железо, медь, глина, все, казалось бы, несокрушимо. Но чудо произошло. Камень какой-то оторвался от горы. Кто этот камень? Краевоубойный. А кто в нашем в нашем случае это? Кто это? А? Путин? Друзья, я думаю, что это народ Божий наконец-то проснулся, пришел к нему пробуждение начал, встал, начал молиться. И этот камень краеугольный, люди, в которых есть Иисус, оторвался от всего этого, ну как бы, ну вот. Там написано, ты видел его, оторвался от этой горы, ты видел его. Они смотрели на это. Оторвался от этой горы. Да коли камень не оторвался от горы, вот от этого всего, без содействия рук человеческих, и ударил стуканом железные и глиняные ноги, и разбил их. Тогда все вместе раздробилось. И власть, и СМИ, и золото, и влияние, и монархия, и сделалось как прах в летних гумнах. И ветер унес их, и следа не осталось от них. А камень, разбившись из тукана, сделался великой горой и наполнил всю землю. Друзья, Ой, друзья. Друзья, мы с вами живем в великую эпоху. Время такое интересное, я вот сейчас еще тоже такие мысли пришли на размышления. Но ну, когда вот ну, побуждение было молиться против Духа Империи, и вдруг я услышал имперский этот дух, вдруг увидел историю прошлого столетия. Примерно в эти же годы. Происходило примерно то же самое. Против Николая II. В принципе. Ну, все уже вот так вот были сыты и войнами, и всем-всем-всем-всем-всем. И что произошло? Сначала интеллигенция проснулась, встала, говорят, слышишь, короче, все, до свидания. И он ушел. А после этого какие-то беззаконники схватили власть и вот произвело то что почти сто лет коммунистический строй и все что с этим связано поработили народ у меня такая мысль так что это будет может произойти то же самое и внутри нет так не произойдет и разные сценарии друзья написаны что вот э, история повторяется и все остальное. И мы сейчас, хотелось бы, чтобы мы молились, чтобы народ просыпается и глаза открываются. Вот как украинского народа открылись глаза на все. И это чудо на самом деле произошло. Это реальное чудо. Так и у наших братьев русского язычного населения, так и у ближайших стран открываются глаза. Открываются мы глаза на божественную вообще на божественный сценарий. То, что, ну, Саша умелся, что вот эти вот всякие там сценарии есть, и те, и те, и те. Да, это может быть разный сценарий. И, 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 и сценарии России, и сценарии Америки, и сценарии Союзов разных, и сценарии всемирного, ну, всемирного кого-то движения. Но есть один сценарий Божий. И вот давайте молиться за то, чтобы глаза у людей открылись чтобы мы наконец-то поняли, что сейчас новое время, наше, настоящее. И вошли в это состояние, знаете, Бога искания. И в это состояние, как Иаков боролся с ангелом, не отпущу, пока не благословишь. И нам точно так же. Спрашивают, сколько надо молиться. Не отпустим, пока видение не получим. На вот это новое, на эту божественную вообще державу, Божью державу. Но разве это плохо, друзья? В Библии же написано там. Я не знаю, когда и что, но есть тысячелетнее царство, где Христос со своими святыми будет править тысячелет. Есть такое? Когда это будет, что это будет? Не всегда же получается, мы думаем так, а оно происходит совсем по-другому. Правда? Я хочу в это верить. Я хочу жить в стране, в которой хочется, чтобы если нужен нам Царь, то Он у нас уже есть. Это Иисус Христос. Если ну, мы хотим, то он, мы с ним должны править, а мы должны создать, приготовьте путь Господу. Вот этим мы будем заниматься. Строить новую страну, глубоко образованную, высокомотивированных людей, самообразованных, которые любят Бога, которых как на небе, так и на земле. Нет разделения, церковь, э, правительства. Есть Божье правление. Как на небе, так и на земле воля твоя сбудется как на небе, так и на земле. Все, закончилось время разделения. Мы ну, увидели, что та старая система, когда это было разделение, даже вот, ну, к чему это привело? Церковь уничижили, а на трон зашли беззаконники. Народ остался вообще не удел, как дойная корова. Ну и что, это хорошо? Вернуться к такой же системе, ну, я думаю, ну, как бы, нам нужна новая система, Божья, Божья система. Я знаю, сегодня многие люди ищут эту Божью систему и хотят, и хотят, ну, люди, которые научились, ну, в управлении, там, страной, они тоже хотят, они понимают, что старое рухнуло. И поэтому встаем, начиная молиться... Я просто буду вести, если кто к подхватывается. Выступаем сначала против всякого духа нечистого, ну, имперского. Боже, во имя Иисуса Христа, ты говоришь, что будет связано на земле, то будет связано и на небе. Утверждено и на небе. Господь, мы связываем всякий дух монархии и имперский дух, который порабощает соседские страны, которые говорят, что я знаю, как вам лучше. Боже, мы превращаем этот дух, который ничего. Нечист...